Этот статный, симпатичный мужчина в какой-то момент возомнил себя киберспортсменом, хотя играет он в любые соревновательные игры как бомж. Однако это не помешало ему приобрести себе демо-версию нормальной клавиатуры, более известную в народе как огрызок Mons Geek Fan 60 на магнитных свечах. И сейчас этот мужчина вкратце поделится своими впечатлениями о 60% форм-факторе клавиатур. Говно. Watch my 9mm go bang. Watch my 9mm go bang. Так, ну с комплектом все понятно, он достаточно бедный, но в принципе клавиатура недорогая, так что прощаем. Но никакого беспровода, и самое главное, что меня огорчило, это отсутствие ремешка. Знаете, вот магнитные клавиатуры, большинство, очень многие косят под вутинг, и даже в стоимость там 4-5 тысяч рублей сегодня можно найти вот с этим клевым стильным ремешком. Функционально это нахрен не нужно, вряд ли вы киберспортсмен, который будет носить эту клавиатуру вот так вот за ремешок, но визуально это добавляет некого стилька, и в данном случае его нет, и это, конечно, немного жаль. Ни одного свеча не положили, это тоже меня огорчает. Кикапа ни одного, да, только пуллера, но что мне менять этим пуллером, если у меня ни свечей, ни кикапа? Все докупать, ну, знаете, такое. Хорошо, хоть кабель положили, и на том спасибо. Кабель тоже, кстати, такой простенький, знаете, никакой вам тканевой оплетки. Ну да ладно, не будем докапываться к комплекту, опять же, клавиатура максимально бюджетная и магнитная при всем при этом, так что окей, пойдет. Но сейчас поговорим о самом важном и самом большом недостатке данной клавиатуры. Я вот так вот сходу начну с недостатка. Это ее форм-фактор. Понимаете, дело в том, что у меня впервые в жизни 60% клавиатура, и я немножечко в шоке, насколько невозможно этим нахрен пользоваться. Я уже как-то в своей жизни привык даже к тому, что может быть клавиатура без ряда F клавиш, допустим, окей. Без делита там, да, без принтскрина, что очень неудобно, но окей. Но отсутствие стрелок — это уже просто too much на самом деле, потому что элементарно вы будете смотреть видосик на ютубе, захотите что-то перемотать, и будет впадлу взять мышь в руки. У меня такое часто бывает, я хочу нажать стрелочку, я не могу. Я уж не говорю про то, как управлять там каким-то самолетиком, вертолетиком в GTA, это невозможно. И в принципе даже не только у 60% клавиатур, но вот как пример 60% клавиатуры. А как мне нахрен зайти в BIOS? Мне может кто-нибудь объяснить? Вот я, например, не знаю варианта, как мне зайти в BIOS в случае чего. Так что если вы намерены приобретать такую клавиатуру, озаботьтесь тем, чтобы у вас была какая-нибудь запасная клавиатура на случай чего, знаете, или просто зайти в BIOS, как минимум это может понадобиться. Ну или разберитесь, как это делать с данной клавиатурой, я разбираться не буду. Можно, конечно, что-то куда-то забиндить, и в принципе вариант будет наверняка зайти в BIOS в тот же и как-то пользоваться, но отсутствие стрелок — это максимально неудобно. Поэтому я сходу определяю эту клавиатуру исключительно как максимально геймерскую, притом не универсально геймерскую, а если вот вы играете в Valorant, CS2 там и так далее, и вы такой потный, жесткий киберспортсмен, хотите дешевую магнитную клавиатуру, тогда окей, в путь. Но опять же, это абсолютно не универсальное решение, и, честно говоря, как запасная клавиатура, круто. Или как клавиатура, вот если я говорю, вы приходите там с работы, с учебы, чисто в CS играете и больше ни хрена, потому что работать на ней абсолютно неудобно. Но с форм-фактором, в общем, все понятно, мое негодование вы услышали, поняли. А теперь к хорошему. Честно говоря, несмотря на то, что это абсолютно неюзабельный девайс из-за такого маленького количества клавиш, визуально выглядит реально клево. Это прям такая маленькая приятная клавиатурка, мало занимает места и на рабочем столе выглядит супер классно. Продолжая про визуал, вот мы ее подключаем, видим подсветку, это вообще роскошь, выглядит очень красиво. То есть с визуальной точки зрения круто, с функциональной не особо. Но основной фишкой, конечно же, во всем этом деле является то, что это магнитная клавиатура со всеми, так сказать, вытекающими. Про магнитную клавиатуру у меня есть всего одно видео на канале, это клавиатура Attack Shark X68HE, по-моему. Мне клавиатура понравилась, но, как я говорил в том видео, лично для себя магнитные вот эти вот преимущества я особо не испытываю. При всем при этом я не буду отрицать, что они есть. То есть магнитная клавиатура — это всегда универсальное решение с точки зрения того, что вы можете настроить степень нажатия
нажатия и как быстро ваша клавиша будет срабатывать. Короче, вы можете настроить и точку срабатывания, и точку деактивации клавиши, и это на самом-то деле удобно и прикольно. И в принципе, если вы человек, который ищет каких-то преимуществ в игре, в Counter-Strike, например, тот же, то вы сможете это найти и привыкнуть ко всему этому. Лишний раз не хочется уже рассуждать про магнитные клавиатуры в целом, про эту технологию. Скажу лишь, что здесь она выполнена примерно так же, как и в Attack Shark X68H, как в любой, в принципе, магнитной клавиатуре современной. Есть, естественно, и программное обеспечение. Выглядит оно, кстати, максимально схоже с тем, что я видел в клавиатуре от Attack Shark. Не особо удобное, не особо понятное, но чуть-чуть посидеть, заморочиться и во всем разобраться, в принципе, несложно. Но я еще не могу не заметить, что данная клавиатура весьма неплохо звучит, как для магнитной бюджетной клавиатуры. Тут я был даже немножечко удивлен, что звук действительно неплох. Че я все болтаю об этом? Давайте, короче, тайпинг. Что же мы в итоге имеем? Приятная по соотношению цена, магнитный стайпинг, качество клавиатура в не очень удачном форм-факторе, но это лично мой вкус. Если вы готовы к 60% форм-фактору, без стрелочек, F-клавиш, делита, то как бы вообще в путь. Клавиатура действительно очень неплохая за свои деньги, но форм-факторы, с этим нужно мириться. С другой стороны, кто-то любит такую ультракомпактность и играет только в игры, ему вообще особо не надо. Или можно все забиндить как хотите, запомнить комбинации, сочетания и в принципе пользоваться как полноценной клавиатурой. Также из преимуществ отмечу, что на кейкапах есть кириллица, все это просвечивается, то есть с этой точки зрения достаточно удобно. Что лично по мне, так мне клавиатура в целом, конечно, понравилась, но пользоваться я ей совершенно не смогу из-за того, что, отсутствие стрелок — это вообще пипец. Только из-за форм-фактора. Однако клавиатура произвела достаточно неплохое впечатление, она отлично вписывается в ваше рабочее пространство, рабочий стол. Неплохо звучит, и магнитные функции как бы никогда лишним не будет, хоть и лично я особо ими не пользуюсь. В остальном все, неплохая клавиатурка, но не для всех.